Если вы большой любитель сала, то можете его в Европу провести как детское питание. То есть возьмите, купите баночку детского питания, скушайте содержимое и нарежьте мелко сальцо и туда в баночку сложите. Ну, единственное, на упаковке там можете подписать, что сало для к сало своднячее и все и можете провозить, а пограничник там или таможенник, если будет досматривать вы ему скажите, что пусть почитает документацию значит в Евросоюз запрещено возить товары животного происхождения за исключением детского питания, вот это детское питание скажите, в Украине уже с детства детей кормят салом, поэтому никакие претензии не предъявляются вот. Ну, и если там будут, конечно, задержки на границе, то уже такой автобус уедет без вас. Уедете на другом, ничего страшного, зато сало провезете. А автобусные билеты на сайте Рубикон.